Ситцевой свадьбе тебя, любимая. Однажды их безоблачное счастье нарушит встречу. Сынок, Егор! Сейчас мы с ним одной семье. Надо как-то искать с ним общий язык. Вышла за моего отца и за его денег. Ты про меня знаешь. Как не растерять то, что так долго создавалось? Он объявил мне войну. Встань! Мини-сериал «Свой чужой сын» на канале «Наш Кинороман».